Почему все больше и больше людей выбирают круизные путешествия? Да потому что в 2025 году круизный рынок активно растет. И круизы – это лучший способ совмещать отдых и заработок. И каждый человек может стать частью круизной индустрии и изменить свою жизнь. Благодаря путешествиям ты не просто можешь люксово отдыхать, но при этом и хорошо зарабатывать. Также ты можешь получать пассивный доход. А еще у тебя есть возможность путешествовать с большими скидками и даже бесплатно. Не жди подходящего момента, потому что он уже настал. Пиши слово «круиз», и я расскажу тебе, как ты можешь путешествовать и зарабатывать.